Скажите, что мы будем завтра утверждать, если есть Майдан, он централизован, Нет, мы не Киев, а мы в районе мы выберем, все равно мы не можем выбрать в районе человека, который будет курировать Майдан. Майдан Нет, оттуда абсолютно. курирует. А здесь Ребята, будет человек второй. Здесь будет второй человек, выбрали, который будет в районе работать. Правильно. Мы, мы говорим туда. о том, что Правильно? народная рада идет от Майдана. От Майдана. От Майдана. от Майдана. Поэтому их будет два. Правильно я Один говорю? Один будет куратор. Правильно. Майдана, второй будет в район. У нас на Майдане родилось то движение, которое объединило Правильно? разные партии, беспартийные. Перепережье. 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 Смотрите, дороже, давайте, значит, надо надо Ребят, на народу, ну, давайте друг друга уважать. Мы... Да, да, да. Уважаем, а? а? Проверег, давайте, а. смотрите, товарищи, давайте вот да. еще разок я вам вот тоже скажу чтобы потом не было каких-либо кривотолков, что кто-то провел, так сказать, ну, без всякого оповещения, собрания, там, установки сборы, что это было нелегитимным местом, нелегитимным временем. Я предлагаю назначить время, например, или на завтра, или на послезавтра, чтобы дать объявление по району всем, кто может принять участие, должны прийти на установку сбор. Представители всех Партии, представители других общественных организаций. А? Давай, пожалуйста. Друзья, друзья, давайте все присядем. Друзья, друзья, давайте все присядем. И будем всем друг другу говорить по очереди то, что считаем нужным. Присядьте! Друзья, я лично отсюда возьму. Давайте Друзья. Я вас уже прошу, Саша, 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 вы сегодня проводили совещание, мы вам не мешали, вы, у вас был здесь полный зал, мы ушли с Володей, с всем сил, силой, селу в маленьком закатуке, помните, да? Мы вам специально не мешали. Чего вы нам мешаете? Чего вы пришли сюда? Что вы командуете? Что нам делать? Я повторяю еще раз. Я вам четко сказал, вы создали Дарвинскую самооборону. Пожалуйста, мы создаем Раду, Народную Раду в Дарвинском районе. Все, крапка. Чего вы нам пришли и срываете? Вы нам завтра сорвете, послезавтра сорвете и так далее подобное. Ничего подобного. Только сейчас только сегодня мы это создадим, создадим. и завтрашнего будем. Если у вас есть желание участвовать в этом деле, участвуйте. Регистрируйтесь и участвуйте. Нет, пожалуйста, не мешайте. Так как не мешали мы вам. Мы вам не мешали. Мы сидели там. Нас было 20 человек. Мы сидели в комнатке 5 метров квадратных. Как где? Там, где дежурный сидит. Повторяю еще раз, мы 20 человек сидели 3 часа. Ждали, когда вы закончите. Мы пришли сюда. Что вы нам мешаете? что вы нам начинаете устраивать, устра устраивать завтра, послезавтра и так далее и подобное. Не будет этого, ребята. Не будет. Потому что у нас дисциплина и будет твердая дисциплина. Понятно, да? Мы прошли Майдан, мы прошли Майдан. И здесь мы не будем на этих вещах размениваться. Друзья мои, вы все наши друзья. Давайте будем вместе. Вместе будем. Я хочу сказать, если мы кого-то обираем, то давайте обирать без лопаты, без пистолета. Потому что актив, подождите, вы начали активные действия, когда зашли сюда люди с лопатой и с пистолетом. что вы избежали? Давайте, как каждать, вы собираетесь, давайте завтра соберемся. Не надо с лопатой и пистолетом здесь избирать. с лопатой и пистолетом здесь не надо. Хорошо? Договорились? Уважаемый друг, здесь собрались, здесь собрался. Партия Батькивщина, Свобода, Удар, некоторые громадские организации. Дайте нам поработать. Что нам мешаете работать? Повторяю ще раз, повторяю ще раз. Будь ласка, ви тут сиділи три години. Ви нас запросили, повторюю ще раз. Я не приходив за бачити. Повторюю ще раз. Ви три години тут сиділи, ви нам про це нічого не сказали. Ви нас не запросили навіть. Повторюю ще раз. Дайте.

Товарищи, товарищи, именно что мы сейчас хотим делать, и давайте утихомирим хамили на Хорошо? Если здесь пришли разные партии.